Послушайте нас. Мы хотим сделать все хорошо. Итак, мы сегодня проводим марш за возрождение главной футбольной команды города. К сожалению, так случилось, что Кривбас мы уже потеряли. По крайней мере, на год. В этом году футбольной команды Кривбас не будет на футбольной карте Украины. По вине нескольких людей. Не будем их называть. Это не наша цель искать виноваты. Наша цель сейчас организовать движение за возрождение главной команды города. Что это будет, как это будет, это уже решится в процессе. Мы сейчас выступаем и идем в к исполкому, передадим им наше обращение. здесь оно выглядит так. Мы просим городскую власть, депутатов всех уровней поддержать нашу инициативу и помочь нам. Нам сейчас как никогда нужна помощь всех, кто может это сделать. Это власть, это депутаты, это предприятие города, это богатые люди. Сейчас нам надо консолидировать все усилия, чтобы это образование состояло. Что от нас просят? И очень просят. От нас ждут, что наше движение, наш сегодняшний марш, который буквально начнется минут через пять, чтобы он прошел абсолютно без политических лозунгов, без упоминания политики и так далее. Политика, национализм, все разные виды. У нас есть только футбол, только спорт. Мое мнение, мое убеждение, спорт, футбол вне политики. Давайте будем поддерживать Кривбас, поддерживать футбол. Любые уклоны в сторону политики национализма, Давайте это все сегодня оставим. Оставим в стороне. На от нас ждут именно этого. И поверьте, Давай. от того, как пройдет наш марш, может зависеть будущее вот этого движения. Если те, кто хотят увидеть в этом политическую акцию, найдут хоть какую-то зацепку, плохо будет не только нашему маршу, вернее, они скажут, что же вы организовали за бред. На кон будет поставлена судьба тех начинаний, Которые уже идут за возрождение крюба. Пожалуйста Если есть вопросы Давайте, да, давайте. сейчас Я мы быстренько на них ответим Сейчас еще скажет Игорь Я продолжу Сейчас с исполкомом идет, ведется разговор Исполком готов идти навстречу. встречу Исполком уже сам Делает движение По направлению К тому чтобы возродить Кривбат Пока это просто не афишируется Пожалуйста Пока это не афишируется, но это делается. Сейчас они хотят посмотреть, что получится у нас. Если мы покажем себя организованными людьми, которым важна судьба команды, важна судьба великого клуба, которым таковым является, нам пойдут на встречу, нам будут помогать. Если нет, Юра говорит правильно, мы загубим это начинание не то что на корню, мы сделаем в три раза хуже. Крюбаса после этого судьбы не будет. Поэтому просьба о политике, Юра уже сказал. Просьба обойтись без файеров, без шоу и без матов. То есть максимально культурно выступить, показать. Мы ничего не хотим доказать исполком. Мы ничего, никого не хотим обвинять. Ни Вилкулов, ни Лившицов. Хотя есть кому нам что сказать, вы сами знаете. Этим займутся специальные органы. Мы должны показать, что нам важно вот это имя, Кривбас. Нам нужна эта команда. Поэтому я прошу, если кто-то рядом с собой заметит проявление непорядка, проявление нацизма, пожалуйста, пресекайте. И сами соответствуйте, пожалуйста.